дорогие товарищи, я участвовал это самое, в ополчении, участвовал в ополчении и принимал участие в ополчении с оружием в руках, это самое. Но ну, в боевых действиях не участвовал. Прошу всех, кто меня знает, прекратить сопротивление. украинским все вы заблуждались в своих действиях убедительная просьба заканчивайте эти военные дела и разъезжайте все по домам строить мирную жизнь лучше я вам могу посоветовать со всеми хорошие здесь отношения вас выслушают вас поймут ребята возвращайтесь домой которое оружие